Здравствуйте, дамы и господа. Меня хорошо слышно без микрофона? Отлично. Поднимите руки, кто был на моем докладе полгода назад здесь. Тогда, честно скажу, практически, за исключением пары новых цифр, что-то нового вы не услышите. Может быть просто повторение. Поэтому, если интересно другие доклады, я не обижусь, честно. Для остальных, думаю, будет достаточно интересно. Сегодня вам рассказывали уже о контексте, сейчас рассказывали о SEO, будут еще рассказывать о контексте, о партнерках, о email маркетинге обо всем этом. Это, конечно, все круто, но по отдельности это все фигня. Почему фигня? Ну, пару слов о себе. Я руковожу образовательным проектом iMarketing.ua, мы проводим семинары по интернет-маркетингу. Соответственно, ну и на днях у нас была большая конференция по email маркетингу в Киеве. Соответственно, мне нужно привлекать трафик на мне нужно привлекать сайт людей, которые будут покупать у меня эти семинары. То есть, ну, по сути, грубо говоря, я e-commerce проект, который привлекает себе клиентов. Расскажу немножко, как мы это делаем, что мы используем все цифры, все примеры исключительно на в нашем проекте, на собственном проекте, это данные, которые вы увидите. Это из нашего Google Analytics, то есть это не теория, которая, которую я буду рассказывать, это вот то, что у нас есть на сегодняшний день Вот в разрезе данных за год, с мая 2013 года по мая 2014 года. Почему комплексный подход к интернет-маркетингу важен? Смотрите. Это э, схема взаимодействия э, схема взаимодействия э, человека, клиента с сайтом и с э, нами. Э, клиент приходит к нам с контекстной рекламы, с email маркетинга, с э, помощью ремаркетинга, мы его заводим с SEO, с, э, с помощью пиар-статей, SMM, -а, с помощью медийной рекламы. Мы приводим клиента на сайт, э, с сайта клиент становится, ну, по сути, посетителем и только после того, как он стал уже посетителем нашего сайта, он становится клиентом. После того, как он стал клиентом, он попадает в нашу базу email маркетинга, мы снова приводим его на наш сайт, он попадает в ремаркетинг, мы опять приводим его на наш сайт, ну и так далее. То есть вот эта схема взаимодействия вообще нас как компании, нас как бизнеса с нашими клиентами, с теми, кто приходит нам на семинары. Я сознательно не выносил сюда CPA-модель, ну, партнерский маркетинг. А, потому что ну, для нашей сферы а, он не работает. CPA модели хорошо работают там, для e-commerce проектов, для масс-маркета, но у нас достаточно узкая ниша, а, поэтому а, CPA ну, для, для, лично для нас не подходит. То есть пиар, статьи, пиар, что я имею в виду, мы размещаемся на АИ. SMM а, мы активно работаем с Facebook. А, ну, ВКонтакте мы не работаем, я не люблю эту социальную сеть, я в нее не очень верю, поэтому... Не работаем. Медийная реклама. Мы постоянно занимаемся ремаркетингом, как поисковым ремаркетингом, так и медийным ремаркетингом. Ну, контекст, имейл. Мы собираем базу подписчиков с тех людей, которые приходят к нам на семинары. У нас на сайте есть форма подписки. Люди подписываются, потом читают нас. Ремаркетинг. Думаю, все, все знают, что такое ремаркетинг, да? SEO. Да, мы находимся на топовых позициях по нашим важным ключевым запросам. Вот, э, ну, естественно, в... все это изучаем в аналитике. Да. В по аналитике пользуемся Яндекс Метрикой и э, Google Analytics. Яндекс Метрик это, ну, в основном для контроля Google Analytics. Хочу показать э, взаимосвязь трафика и конверсии. Точнее, часто отсутствие этой взаимосвязи. Э, многие думают, что чем больше я приведу людей на сайт, тем больше у меня купят. Это далеко не всегда так. Нужно брать, покупать, доставать, искать, утить, правильный, хороший, качественный трафик. У меня э, на графике с января по мае 2016 года было несколько всплесков э, уровня э, конверсии, когда был достаточно невысокий трафик. Смотрите, вот здесь вот всплеск, здесь трафик очень низкий, ну, низкий. Но э, мы в какой-то момент, вот в этот день, Попали э, в нужный поток э, рекламы, в нужный поток там, возможно, это был анонс на ини, возможно, в этот день хорошо выстрелила наша реклама в СММ, я уже не помню. Вот. Но э, уровень конверсии, смотрите, э, насколько выше, чем уровень трафика. Здесь то же самое, вот здесь, вот и вот здесь. То есть уровень, э, мы попали четко в хороший трафик, в хорошую волну, и тогда уровень конверсии был достаточно неплохой. Что такое уровень конверсии для нас? Это регистрация на наши семинары. То есть э, старайтесь покупать, старайтесь заводить э, хороший, качественный, заинтересованный в вашем товаре, в вашем продукте трапе. Это данные из нашего Google Analytics а, в разрезе годичном с итерацией раз в полгода. Смотрите, э, май 2015, октябрь 2013 и май 2014 года. Я выделил топ-7 конверсионных источников трафика вот, и э, проанализировал, как, э, как, они работали там на протяжении года. В мае 2013 года АИН давал нам, ну все знают, что такое АИН да? АИН да. давал нам конверсию 5% трафика, ну то есть из там, 100 человек, пришедших с АИНа, 5% регистрировалось. В октябре АИН давал нам 1%, в мае АИН дал нам 5,7%. Почему в октябре такая просадка по АИНУ? Скорее всего, потому что в то время было очень много рекламы наших конкурентов, другие, другие курсы, другие семинары запускались, поэтому, ну и в том числе рекламировались на АИНе. И, возможно, поэтому была такая просадка. Email маркетинг вообще один из лучших каналов трафика, качественного конверсионного трафика. Но только email-маркетинг не такой, что купили базу, залили и запустили. А э, тот, который вы собираете, который вы колите лелеете в свою базу, ее воспитываете, подкармливаете да, и э, работаете с ней. Э, в мае 2013 -го года 3,5%, в октябре 2013 -го года 3,5%, в мае 2014 -го года 2,6%. Э, уровень конверсии достаточно хороший, достаточно высокий, э, учитывая э, то, сколько трафика это, в принципе, дает. Почему в мае 2014 -го года просадка почти на процент? <coughs> Sorry. Потому что в мае 2013 -го года количество подписчиков у нас было около 400. В мае 2014 -го года количество подписчиков у нас перевалило за 1000 человек. Соответственно, будьте готовы к тому, что чем больше у вас база, тем постепенно будет падать процент конверсии. Но в абсолютных цифрах в продажах, вот это вот, если здесь, скажем, 3,5% генерировали условно 10 продаж, то вот здесь 26% генерируют 20 продаж. То есть в абсолютных цифрах в регистрациях и, соответственно, в деньгах это выросло, несмотря на то, что здесь упало. Я СММ. СММ я имею в виду Facebook. Я э, даю рекламу на Фейсбуке. Это контекстная реклама. Это посты в нашей ну, в нашей не в группе, а на странице бренда. В вот, а, мае 2012 -го года а, Фейсбук работал хорошо. А, в мае 14, в октябре уже хуже и в мае совсем плохо. А, почему такая просадка в октябре и в мае? В октябре, как и с АИНом, было достаточно много рекламы э, семинаров, много рекламы э, подобных курсов там, наших конкурентов, либо косвенных конкурентов, либо э, э, В мае 2014 -го года, ну, вспомните свою ленту Фейсбука. В мае 2014 -го года, начиная, там, начиная там с января, с декабря 2014 -го года, э, лента Фейсбука вся заполитизирована. Угу. Никому практически нет э, дела до обучения, никому нет дела до образования, и э, вспомните, когда вы последний раз в Фейсбуке видели котиков? Наверное, достаточно давно. Вот, э, сейчас аудитория Фейсбука очень э, политически общественно активна, поэтому э, конверсия, ну давать э, активную рекламу в Фейсбуке и ждать оттуда хороших результатов э, с точки зрения конверсии, э, наверное, смысла не имеет. Ну, в смысле ждать результатов? Давать, давать рекламу нужно. Объясню чуть дальше, почему. Директ uh, трафик uh, май 2013 -го года 1,2%, октябрь 2013 -го года 2,5%, май 2014 -го года 0,95%. Uh, почему вот здесь вот такой скачок? Uh, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь 2013 -го года мы активно рекламировались uh, и uh, мы активно развивали наш бренд. Uh, соответственно, uh, учитывая количество рекламы, которую мы давали по всем этим каналам, люди стали нас уже узнавать. Запомнили наше название, мы стали уже на суку. Поэтому вырос ну, в, еще входит брендовый трафик. Поэтому рост уровень трафика, уровень конверсии из трафика вырос, потому что люди уже знают, что это не шарашкина контора, что это не рогая копыта, и приходят, регистрируются и покупают у нас семинары. Здесь, опять же, вот здесь упал уровень конверсии, но в то же время выросло количество трафика. То есть уровень конверсии упал, но в абсолютно в денежном отношении количество регистраций выросло по сравнению с вот этими вот показателями. Рефералки. Рефералки — кто-то поставил ссылку на наш сайт, кто-то где-то запустили в анонс на каком-то портале или еще что-то люди переходят на наш сайт и регистрируются. Тоже уровень э, растет и сохраняется на достаточно приемлемом уровне. Органика. Вот, примерно одинаковый уровень конверсии э, с органического трафика из поисковых систем. Вот, э, и контекст тоже примерно одинаковый уровень конверсии там, на, на уровне там, статистической ошибки. Вот, э, но э, органика и контекст дают достаточно много трафика, поэтому отказ, несмотря на низкий уровень конверсии, мы, э, мы получаем достаточно дешевый трафик, отказываться от них э, мы не будем. Вот. Это данные, э, с которыми, которые вот, ну, живые реальные. Почему э, ни от одного из этих источников, несмотря вот, на такую просадку вот здесь вот по АИНу, и несмотря на вот такие вот данные плохие из SMM, -а, мы отказываться не будем и не планируем. Смотрите, кто знаком с ассоциированными конверсиями в Google Analytics? Ага, есть. Хорошо, соответственно, вы знаете, что такое последовательность до конверсии. Да? То есть сколько, сколько раз пользователь зашел на ваш сайт с разных источников до того, как совершил какое-то нужное, полезное вам действие. Я лично выделяю три, вида, три уровня сложности конверсии. Это простая конверсия. пользователь зашел на ваш сайт напрямую или зашел по какой-то ссылке, или зашел с поисковой рекламы или с бесплатного поиска и совершил какую-то конверсию. Он сделал это ну, сделал, в течение там, получаса, минут 20, 15, 10, неважно. То есть он не искал вас миллион раз на сайте. Это простые конверсии, их ну, примерно, обычно примерно около половины. Есть более сложные конверсии. Конверсии средней сложности. Человек зашел на сайт по прямому заходу, потом увидел где-то рекламу в социальной сети, потом нашел у нас в бесплатном поиске и так далее. Опять же, прямой заход, социальная сеть, бесплатный поиск, неизвестно, но ну, не, не знаем откуда пришел человек, не помечен был в источник, потом опять бесплатный поиск. Это средний уровень, средний уровень сложности конверсии, когда пользователь уже совершает с вашим сайтом несколько касаний. Ему нужно несколько раз зайти на сайт, почитать информацию, возможно, в течение нескольких дней подумать, потом еще раз зайти, почитать информацию. Возможно, он увидел вас в социальной сети, потом нашел по памяти в бесплатном поиске, заходит и только после этого совершает какое-то нужное вам действие. Но самое интересное – это сложные конверсии. Это все один человек, который зашел на наш сайт. Сначала он зашел неизвестно откуда, потом по прямому заходу, потом по поисковой рекламе, потом прямой заход, потом ссылка где-то, потом поисковая реклама, переход, медийная реклама, ну, в смысле, бан баннеры в гугле мы пользуемся. В конце концов, электронная почта, и опять черт знает, откуда он там пришел. Тут есть еще где-то социальная сеть, бесплатный поиск. То есть пользователь зашел на наш сайт с десятка разных источников. И только после того, как он на десятке разных источников увидел о нас информацию, после этого он совершил конверсию. Но в данном случае он зарегистрировался. Тоже пример. Так, так, такая же сложная конверсия, только еще больше из Почему мой доклад называется «Важность комплексного подхода к интернет-маркетингу»? Потому что если бы мы давали только поисковую рекламу, или если бы мы рекламировались только в Facebook, или если бы мы рекламировались только в поисковой сети, или занимались только email-маркетингом, огромное количество вот таких вот людей, а это не единичные случаи. Это не единичные случаи. Таких людей примерно половина. Мы бы потеряли, мы бы не дополучили их как клиентов. Поэтому настройте свой Google Analytics таким образом, чтобы вы могли это видеть. И посмотрите, откуда к вам заходят пользователи. Выбирайте правильные, нужные источники трафика. Если у вас вот такая вот картина, вот, видите, поисковая реклама, медийная реклама, бесплатный поиск, переход, переход, электронная почта, социальная сеть и так далее. То вы поймете, что для вас каждый источник трафика, он важен. И понятно, что от сильно дорогих источников трафика можно отказаться. Но если этот сильно дорогой источник трафика является стартовой точкой, или где-то участвует вот здесь вот, то перед тем, как его отключать, три раза подумайте, что может быть этот дорогой источник трафика является либо стартовой точкой, либо финальной точкой в посещении как бы, вам счета. Вот здесь вот финальная точка была социальная сеть. Это была контекстная реклама в Фейсбуке. Ну, все вы знаете, наверное, что контекстная реклама в Фейсбуке достаточно дорогая, да? Там, э, иногда 50 центов, иногда там 30 центов, иногда доллар стоит клик, ну, переход на сайт. Но тем не менее, заплатив вот этот доллар, мы получили нашего клиента. Это было последнее касание пользователя с сайтом перед тем, как он совершил конверсию. не до конверсии. Тоже отчет Google Analytics. 64% совершают нужное нам действие первый день. То есть они зашли на сайт, посмотрели, окей, почитали. Зарегистрировались. Но 10% 9,55% совершают нужное нам действие в течение 12-30 дней после того, как за первый раз зашли к нам на сайт. Еще 10% 9, совершают нужное нам действие через месяц-2 месяца после того, как первый раз зашли на сайт. И 4% процента от 2 до 3 месяцев думает и только потом заходит и делает нужное нам действие, ну, в данном случае регистрируется на семинар. То есть, если вы отключите какие-то из этих источников, и либо, ну, естественно, вам нужно пересмотреть свою модель взаимодействия с рекламой, но они, вот эти источники, они могут догонять человека, допустим, ремаркетинг. Да? Скорее всего, что вот здесь вот догоняет человека ремаркетинг они могут приводить к совершению конверсии и даже через 2-3 через месяца после того, как пользователь зашел первый раз к вам на сайт. Если бы мы отказались, допустим, от ремаркетинга, ну, казалось бы, дорогой инструмент может быть, но ну, сейчас он сейчас он подорожал, вот, то, скорее всего, от вот этой вот части конверсий, а это почти 30%, нам бы пришлось отказаться. Потому что пользователь бы нас потом просто не увидел в в поиске или не увидел э, наши баннера. Собственно, нужно постоянно проводить эксперименты над э, источниками трафика, постоянно выбирать, что для вас интересно, что для вас э, не интересно, и э, всегда смотрите на соотношение стоимости трафика и стоимости конверсии. Потому что ну, вот здесь вот э, я боюсь себе представить, сколько нам стоил вот этот вот человек, который столько раз нажимал на поисковую рекламу, Потом столько раз нажимал на медийную рекламу, потом еще в социальных сетях на рекламу нажимал. То есть, э, ну, очень грубо на вскидку, э, вот этот человек нам стоил гривен 350. Вот честно скажу. Ну, э, в бизнесе семинаров э, это ну, не то чтобы стильно допустимое, ну, там достаточно маржинально, что мы условно, это вот верхняя граница того, что мы можем себе позволить. Вот, если вы посчитаете, что вы не можете себе позволить за 350 гривен приводить себе человека на сайт, чтобы он совершил конверсию, естественно, какие-то источники трафика нужно отключать, нужно отрубать. Но тем не менее, посмотрите, вот эти вот отчеты, если вы их посмотрите, вы увидите очень много интересного по поводу того, откуда к вам приходят пользователи, и как они взаимодействуют с вашим сайтом до совершения э, покупки, до совершения заказа и так далее. Спасибо за внимание. Можно готов ответить на ваши вопросы, я так думаю, что время у нас еще есть. На пытанье заждаюсь. Да, уроки у есть сейчас. Слушай вас. Ну, я видел, они используют форумы или другие онлайн-среды. Пробовал другие онлайн-сми, рекламастер, по-моему, еще какой-то, но выход был только Саина. Рекламастер впустую выкинуто 100 долларов, а по социальным сетям в LinkedIn выкинуто 200 или 300 а, долларов. Ну что-то я вот. Ну, <клыш> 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 ну вот как-то, ну вот не лежит у меня душа. Ну и второй вопрос. А, а, не не видишь, ты как а, монополировал видишь, что там проблема, что кому-то да, развивать другие а том, как они... значит, что... Ну, э -э, онлайн-СМИ это не мой бизнес, поэтому я не буду его развивать. Если, э -э, ну, я знаю, что это не, и не ваш бизнес тоже, но тем не менее. Если кто-то сделает очень классный онлайн-СМИ об интернет-бизнесе, интернет-маркетинге, это будет только плюс. Э -э, у кого-то был еще вопрос? Нет. Да. А сколько? сколько дней вообще у вас да, рассчитываете? Отслеживает. Uh, у нас uh, сложно, так сказать, uh, ну, насколько дней мы отслеживаем. У нас просто у нас семинары идут uh, ну, более-менее постоянно. Вот, правда, uh, в связи с определенными событиями в феврале март, и, и ну, uh, немножко сократили количество семинаров, но у нас в среднем, uh, ну, по крайней мере, маркетинг запускаем новый ремаркетинг раз в 20-30 дней. Ну просто по табличке там, где 4% приходит через 3 месяца в плюс. Нет ли шанса того, что через 6 месяцев плюс приходит 30% из тех, кого вы отнесли в первый заход? Шанс всегда есть. Потому что человек пришел к нам первый раз, он просто почитал нас, а потом может увидеть какой-то интересный семинар и ну, то есть, грубо говоря, как аналитик, сколько позволяет там 90 дней исследовать, да. ничего дополнительного не используется. Нет, не Еще вопросы? Давайте перенесем подальше дискуссию уже новым, потому что... Ага, уже время, да? Да.